Утро студия, доброе утро страна. Говорят, понедельник день тяжелый, но мы точно знаем способ, как бороться с хандрой. А эти господа сп спортсмены знают об этом, наверняка. А уделите ли нам 30 секунд своего напряженного графика и ли нам прогноз погоды? Да, давайте, да, конечно. Можно начинать? Да. да. А, на востоке пасмурно, утром местами небольшой снег, утром до 4 градусов мороза, днем до 3 градусов тепла о по погоде на западе. О, на западе это мои родные там живут. В Баленской и Ровенской областях снег. Вчера тоже мило. Ага. Температура 7 градусов мороза. У Львівській, Івано-Франківській, Хмельницькій, Тернопільській, В областях вранці снег, у день дощ. Температура 0 градусов. А в Карпатах ясно, 7 градусов выше нуля. Греться на солнышке, нужно ехать в Карпат. Да, да. чудесно. Сразу видно, что вы готовитесь к похолоданию. Да, очень сильно. Давайте узнаем, когда она наступит. На севере пасмурно, ожидается снежок. Утром 8, а в Черниговской области и все 13 градусов мороза. Вот там ваши уши будут уместны. Да. Днем 6 градусов мороза. Детей погода точно интересует. Держу, держу, держу. На юге выйдет солнышко. Ура, товарищи! Ура! Утром, утром 2 градуса, днем 8 градусов тепла. Крыму малооблачно, местами ясно. Температура до 11 градусов тепла. Здравствуйте. Здравствуйте. А что вы хотите? Мы хотим, чтобы вы нам прочитали прогноз погоды. Ну, а в центральных областях марно, в Винницке и Черкассе и дождик. В области раньше минус 3, в день плюс 4 градуса. не дуже холодно еще. В пасмурно, как всегда. После обеда возможно снег, утром 7, днем 5 градусов мороза. Это был прогноз погоды на 21 января. Украинцы, пойте, и хорошее настроение не покинет вас, потому что 21 у меня пенсия. А вы сами поете что-нибудь? Нет, я танцую. Вы знаете, я беспокоюсь за своих соседей, поэтому я не пою. Сын Закосы, запросы, загоны. А что после? Битосы на повторе. Что-то я их забросил. У природы нет плохой погоды. Всякая погода благодать, да.